заблудился, бегает туда-сюда. Ну, конечно. Еще и назад и убегает. Что вы меня беспокоите? Угу. Охотник. Вижу, поймал. Вот, охотник поймал мышь. Мотя, покажи. Правда поймал? Угу. Ловок, ловок кот. Так, Мотя, это точно Мотя? Мотя, землеройка. Мотя, отпусти-ка ты ее на улицу. Он с ней играет. Если дерево будет играть. Ах ты, кота-то такая. Мне кажется, это землеройка, а может мышь. Мотя, ты опять поймал бедную мышку? Ну зачем же ты ее за попу-то... Зачем ты ее так схватил? Мотя! Где нашел? Не знаю, но где-то нашел. В рот заснул, мне кажется, я. Мотя! Мотя! Да, он пошел наверх и нашел. Нет уж, ух ты, как она прыгает. Смотри, как она ловко прыгает. Это, мне кажется, землеройка. Ой, бедная. Моть, ну ты не так-то сильно ее. Как она дрожит. Моть, ты что, не видишь, что она дрожит? И страшно. Он хищник, он хищник. Конечно, я вижу. Господи, Мотя, ну так-то не надо. Ой, господи, боже мой. Мотя, Моть, давай, Мотя. Ой, боже мой, бедненькое животное. Все, Мотя, привет. Ага. Так и поймал опять. Сейчас опять будет играть. Отпусти! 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 Мотька! Оттуда, Мотя. Сейчас покатится.